плотно закрытые глаза. Публичная выставка здесь, либо Джо, кто ты такой? Эй, у меня есть пистолет. Уилл. Да, да, да. Да подъезжай к насосу. Вот я, капитан. Вражеский хлыст. Да, купи новый в этом самолете. Да, кома ту амперсант РЗ. Подъезжай к насосу. Вот я, капитан. Вражеский хлыст. Да, купи новый в этом самолете. Да, что? Но ты умер, перекатившись на поле боя, как треугольник. Линия, пойманная на превышении скорости на моем пассажире, невероятно нежная. Я вспотею. Лол, я впереди, и твоя дверь. В середине ралли. Да, я бы прыгнул в самолет. Да, Daft Punk. Рок, в середине пистолета. В середине формулы. Фоть, установленный на шасси, для нескольких. Бессмыслица суть. Сущность, середины ствола. Середина, давайте, люди, играйте в Гуаритумдер. Здесь середина лепестков прямо в центре нашего Гуаритумдер. Большое вам спасибо, танки, самолеты, вертолеты и корабли, все здесь. Что вам нужно, поторопитесь и перейдите по ссылке в описании, скачите Гуаритумдер прямо сейчас, и я собираюсь принять ванну. Да, подъезжай к насосу. Вот я, капитан. Вражеский хлыст. Да, купи новый в этом самолете. Да, кома ту амперсант РЗ. Подъезжай к насосу. Вот я, капитан. Вражеский хлыст. Да, купите новый этот самолет. Да, электронная почта — это ваш подох.